я была свидетелем вашей любви. Первое знакомство. Желаю вам всего хорошего, счастья, долгих лет семейной жизни, любви, терпения, уважения. Что, братик, ты решился на этот шаг ответственный, поэтому я тебе желаю искренней любви, искреннего здоровья, чтобы у вас все только налаживалось. Истинный союз – это не просто желание двух людей прожить всю жизнь вместе, это слияние душ, обращенных друг к другу. Когда двое соединяются, чтобы каждый день дарить друг другу любовь, тепло и понимание. Артём, не плачь, сынок. Люби Катю. Я тебя очень сильно люблю, клянусь тебе, что буду тебя защищать, оберегать, рано не будить, чтобы ты всегда радовалась, улыбалась, всегда было тебе тепло. Вот, я тебя очень сильно люблю. Ну, а я, в свою очередь, клянусь делать твои любимые пельмешки, не зудеть, каждый день радовать тебя. Я думаю, у нас все будет хорошо, как и есть уже 8 лет. Дорогие молодожены, перед вами обручальные кольца. Это древний символ, обозначающий бесконечность. Через мгновение они засияют на ваших руках. Теперь каждый раз, когда вы будете смотреть на эти кольца, пусть вас посещают теплые, нежные воспоминания этого прекрасного дня. How do you give yourself to me? Send you my words silently. I have been tongue-tied for a while, 'cause I can't go. Как сказал Экзюпери, любовь – это не когда смотрят друг на друга, а когда смотрят в одну сторону. Чтобы вы спустя 10, 20 лет, 30, наверное, так завороженно на друг друга смотрели, чтобы у вас горели глаза, была любовь в глазах.